Розкажіть от від початку, як коли ви туди приїхали там, в червні, і як це відбувалося, ви кажете, що є певний сценарій, як розбивається батальйон. От як ви пересувалися от історією повного 12 12-го батальйону, як ви ну, як Ну, скажімо поїде? так, ми не можемо повністю всього батальйону розказати, ми можемо тільки віддільних рот, тому що частина батальйону постійно залишалася на місці дислокації, а роти передвігалися по блокпостам. последний блокпосты это наши красный яр и веселая горка но ну, это самые такие это, в... это возле счастья как раз перед металлистом скажем так первый наш погибший на совести комбата сто процентов. Потому что нас отправили на необустроенное место, где не было ни блиндажей. И когда мы просили, чтобы нам дали эскаваторы, ну в той земле просто вырыть невозможно лопатой. Это было проигнорировано. Через два дня мы попали под град 7,03 и 1,2. двухсотый. То есть... Навпаки, было вбито, и вы, да? Нет, один только двухсотый, семь трехсотых раненых. Mm -hmm. То же самое случилось в Красном Яру, когда волонтеры передали каски, было на складе 100 касок, а у нас на складе в батальоне есть, но батальон находится далеко в ТУ, а у нас их нету, у некоторых солдат не было, за счет чего тоже пострадали солдаты. И вся помощь, которая приходит от волонтеров, если она приходит напрямую в батальон, мы ее практически не видим, потому что она исчезает загадочным образом. Ну, можно только догадываться, куда. То есть, допомога вы имеете на увазе от волонтеров? А, основная часть помощи идет от волонтеров, и слава Богу, что они привозят, начали привозить напрямую. От медикаментов до палаток, генераторов, потому что в свое время мы были лишены, на 7 дней нас оставили. мы за свои деньги покупали котлы, какие-то бочки, чтобы где-то хранить воду и готовить. Я уже не говорю о тяжелом вооружении, которое нам на передовую не дается. Зато в штабе оно стояло, подпирало. Ну, зенитные установки подбира... просто подпирали провода а, кабеля от генераторов. То есть в штабе антитеррористической операции там? А, нет, в нашем 12-м батальоне. Штабі. У вас на якому моменті відбувається от, от ну, цей неможливість контакту? Керівництво з вами не контактує а, і робить все по-своєму? Скажімо так, коли нас бомбили, у нас був 300-й, несколько трехсотых, 300, как я говорю, 700-х и 1,200-й, комбат проехал мимо и даже не зашел. Он в течение двух недель просто игнорировал, даже не поузнал: ребята, как вы? Какие есть проблемы? То же самое, когда я просил, я получил обезболивающее, нам выдают по одному тюбику на человека. Я как стрелок-санитар просил у него обезболивающее. Ну то есть я каждый день систематически всем, кто приезжал, там начиная от ротного это, давал заявку, мне надо на использованное обезболивающее. Как бы, чтобы мне возместить, чтобы я солдатам мог раздать. И плюс, когда у нас проезжали, ну, к нам через Веселую Горку очень много везли гражданских, было такое, что мы оказывали помощь, то есть то же самое обезболивали этим обезболивающим. Но ну, у нас и свои есть, которые нам предоставили волонтерам мы тоже. Но вот попросил комбата, на что было самое интересное, может, он оговорился, но вот эта фраза как-то она, а зачем? ти обкалував, типа, гражданських. А, ну ніби ви не, могли, не, не мали допомагати а, ну, цивільним. Ну, це ж предназначено, в принципі, для військових. Ну, найцікавіше, цього препарату, однієї ампули, то, що видають, не вистачає на ранення. Тому що мінімальна доза – це дві ампули. І честно, если бы не вот волонтеры, которые передают целоксы, медикаменты и прочее, было бы очень тяжело. Но на боевых Богданах ездить у нас нет техники. Нам Кличко именно на наш роту, на наш взвод передавал КАМАЗ. Если вы знаете, было такое, что он там КАМАЗ на 12-й батальон, но он до нас не дошел. Потому что комбат его поставил на приход, Оформил все и передал неизвестно кому. В итоге у нас была одна газелька, которую под последним минометным обстрелом, когда мы ехали за трехсотым, она сгорела. Что на данный момент э, с техникой, ну, после того, как 12 разбили, там вообще вся техника погорела. Но доказать теперь что-либо, это очень проблемно. Как призвище вашего комбата? Микита. Как? Микита. Микита – это прозвище? Да. А имя? честно мы даже не знаем потому мы что так его, мы вот так людям мы считаем что у нас комбата нету